очень рада, что мы с вами собрались. Буквально перед началом митинга вы видели, ходило видео, где показывали, когда в 2021 году пришло 100-200 человек. И сколько пришло нас сегодня? Ура! Ура! А знаете, почему мы пришли сегодня? Мы пришли сегодня, потому что мы понимаем, что это последний бой, практически последний бой нашего народа. И не только алтайцев, а именно всех народов, которые живут в Республике Алтай, да и в принципе в России. Потому что то, что происходит, беспределом, как беспределом назвать нельзя просто. Потому что мы, высказывая свое мнение мирно, законно, приходя юридически грамотно, наказами, доводя до депутатов свое мнение, мы получаем что в ответ? Плевок. Это недопустимо. У нас по Конституции единственный источник власти в стране – это народ. Государство состоит из основных понятий, я вам скажу, народ и территория. Если нет территории, если нет народа, такое государство уже не существует. И сегодня я вижу, что этот процесс идет полным ходом. Сегодня в Республике Алтай мы видим, как у нас исчезает народ, люди уезжают из республики, потому что здесь не могут найти работу, потому что не могут здесь себя реализовать. И мы теряем территорию, и не надо говорить, что это продают местные. Да, продают, потому что бывает экономически тяжело, но это 20-30%, а 70-80% уходят либо через аукционы, либо инвесторам под их региональные инвестиционные проекты, как они называют. Вот куда уходит земля, а не мы с вами продаем ее. То количество невозможно продать. Нам сегодня говорят... Нам сегодня говорят, что единственная успешная политика, экономика – это инвестиционная. Посмотрите вокруг, в Республике Алтай, да вообще по России, кто-нибудь стал богаче? Кроме тех инвесторов, которые сейчас, я не знаю, миллиардеры, владеют практически всем, стал кто-нибудь богаче из-за этой инвестиционной политики? Так почему нам говорят, что это единственный выход развития Республики Алтай? Я с этим не согласна. Если мы видим, что у нас разрушается государство, если мы видим, что у нас разрушается Республика Алтай, согласно статье 59 Конституции, защита Отечества – это обязанность и долг гражданина, поэтому мы с вами исполняем закон. И сегодня нам нужно понять, что мы с вами не должны просто высказываться, просто здесь постоять и уйти. Нет. Мы должны до конца добиваться своего, потому что пути обратно нет. И сегодня мы имеем на это право. Я вам зачитала, согласно какой статье мы имеем на это право. И помимо наших высказываний, мы делаем очень грамотный шаг. Мы собираем подписи под волеизъявлением, под наказами, потому что это юридические документы, которые на бумаге показывают, не просто на словах, на кухне, не просто видео. Это все надо делать. Но это юридический документ, который можно приложить ко всем нашим заявлениям, ко всем нашим походам, к президенту, вообще к международным организациям, с подписями, на которых четко показано, что желает народ Республики Алтай. На сегодня стоит вопрос отставки Турчака. Мы прекрасно понимаем, кто это. Это человек, которого мы, я считаю, не выбирали, его назначили. Эта политика ведется по всей России. И мы тоже должны понимать, мы должны сказать Кремлю, что мы не согласны, чтобы нам назначали. Мы хотим своих управленцев. За Турчака в сентябре якобы проголосовало 55 тысяч человек. Это не вся республика. У нас избирателей 160 тысяч. Значит, 110 тысяч должно сказать нет этому Турчаку и сказать иди в отставку. И тогда это будет доказательством. Это будет прямым доказательством, что мы не желаем такого главу. Мы желаем своего главу. И наш глава может править так, чтобы можно было, чтобы наша республика процветала. Чтобы наша республика жила, не уничтожать сельские администрации, сельских депутатов, а наоборот, вдыхать жизнь в села, потому что это наша жизнь, потому что это залог будущего наших детей. И сегодня мы должны с вами четко для себя решить, что мы не ограничиваемся этим митингом. Мы будем идти до тех пор, пока наши требования не будут исполнены мирно, законно, но будем требовать и добиваться, и добьемся.